Мы обрубились. Смотри, рыбы сколько. О, поклевка. Ура, мальков ловим. Поклевка. О, крупняк попер. Это, конечно, все шутки, но ничего крупнее пока нет. Бежит как быстро. О, какая поклевка хорошая. Я тут на раздачу мальков сел, а? Смотри. Да, ешкин кот. Ой, ест-то как хорошо. О, какой поклевка хороший. А окунь все тот же малыш. Кошмар. Ух ты, крупняк попер. Вот это крупняк. Ну вот по сравнению со всеми уловами, вот это крупный. И тот он убежал. Надо их отпустить, пока они не сдохли. Там еще рыба есть. Надо отпустить, пока они не сдохли, да? Одевайте кошки, господа. Если не хотите разбиться. Все, всех по домам. Нормальный, блядь. Ой, наконец-то. Окунёк клюнул, наконец-то. Ну опять 25, а и ничего. Один клюнет, 10 разбежится. Как и зацепился-то, а? Да, это не поклевки, конечно. Это что-то иное. Поклевка. Да, только мелочь, которую опять же придется отпускать. Ох, опять поклевка. Но опять же слабая. Ну, где еще? Это хорошая поклевка. Ну давай, нормально клюй.
Сколько там рыбы много, а? Где? Кто-то зацепился наконец. Опять же мелочь. Это вообще малек какой-то. Ой, блин. Это знаете, как называется? Ловля мелочи на Ладоге. Можно было, конечно, куда-нибудь поближе съездить ради такой. Кошмар. Ой, короче, всю эту мелочь отпускаем. Короче, этого оставлю, а этих двоих надо. Нет там никого. Этих двоих мы отпустим. Давайте позовите кого-нибудь покрупнее-то. Я сам как собака бешеная. Вон там, бля, очертание. Я сам как бешеная собака. На клопа ловишь? Да, ну на это. Сейчас на маленького. Я уберу его сейчас. На 45-го буду, он быстрее раздрачивает. Ой, Егор, нахуячил там полстана. И такой вот, у него не такой, бля. Нормально, да, говорит? Прям так плюнул хорошо. Давно таких поклевок не было. Чтобы вот так вот раз и все. И ведь еще же есть там. Ух ты, 45-й клоп в теме. О, мордатый есть. Вот он, клопик 45. Клопяра. Классная тема. Еще давай. Идет. По эхолоту вижу, идет. Давай, поклевку. Нет, нету поклевки. Поклевка наконец-то. Дождались. Долго ждали поклевки. Не было. Вот наконец-то.
Давай, дорогой, я тебя отпущу. Спасибо тебе за поклевку. Плыви-ка ты домой. На, ускакал. Пойдем еще лунку и, судя по всему, пора домой. Поклевка. О, мордатенький, хороший окунь. Ну, судя по всему, на этой ноте мы будем сейчас и заканчивать. Все, подходов рыбы больше нет. Время к вечеру. Пора домой. Спасибо тебе, Ладога, за еще один прекрасно проведенный день. Спасибо за поклевки, спасибо за поимки. Ждем следующего выезда. Всем ни хвоста.